Не бойтесь седины, не бойтесь старости, не ждите от нее туманных дней. Трудитесь с молоду для Бога, без усталости, и будет Он вам с каждым днем родней. Не досаждайте Богу нетерпением, ни ропотом, ни стоном, ни нытьем, и каждый день встречайте только с пением, чтобы был легче в небеса подъем. Не проявляйте к себе много жалости, гоните прочь угрюмых мыслей рой, чтоб быть вам плодовитыми и в старости, чтоб старость была лучшею порой. Пусть с каждым днем слабеют силы зрения, пусть с каждым днем труднее петь, дышать. Хвалите Господа за все, за все благословения, и будет вечно молодой душа. Пусть восстает мир часто в злобной ярости, пытаясь раны сердцу наносить. Но нас Отец даже в глубокой старости будет хранить, лелеять и носить. А чтобы быть с Отцом в небесной вечности, в чертогах горных, в славных небесах, живите так, чтобы даже и тень беспечности не заслоняла Божьи чудеса. Хотите знать секреты доброй старости? Любите всех без меры, без конца, и с молоду трудитесь без усталости, чтоб не скудели в старости сердца. И, принимая все с благодарением, гоните прочь ворчанье, лень и страх, чтоб этот самый жалкий вид старения вас не состарил в молодых годах. Аминь.